Соответственно, миф второй, что если вас поднять на вертолете, все пройдет как волшебная палочка. Нет. Перепады высоты никак не влияют. Влияет концентрация кислорода. Поэтому больше пользы, если вы пойдете не обязательно на море, а просто прогуляйтесь в лесу, если погода хорошая. Но если погода плохая, вы можете воспалить бронхи, нос, горло, и, соответственно, кашель еще больше усилится. Поэтому гуляем только когда тепло или используем концентратор кислорода, чтобы снимать приступы и облегчать состояние.